пару дней, как появился бот в Телеграме, который показывает возраст вашего аккаунта в мессенджере и за это начисляет поинты. Эти поинты могут в дальнейшем конвертироваться в мемкоин Dox. Но главная новость, то что BitGet уже анонсировали торговлю Dox поинтами на своем премаркете. А еще BingX анонсировали партнерство с данным проектом и запустили розыгрыш. На скрине будет видно, в чем заключается розыгрыш и как в нем поучаствовать. Что нужно для того, чтобы получить поинты? Переходите по ссылочке в описании и всего лишь один раз вам нужно будет зайти в бота. За это вам начислят поинт. Ходят слухи, что данный мемкоин от SEO Bloom, который все знают, и от команды Notcoin. Но это всего лишь слухи, пока что это не доказано. Но все равно советую принять участие.